положу телефон на заднюю полку, чтобы вы сравнили звук до и после. Так, положил телефон назад, чтобы вы могли послушать звук, который исходит от спинок задних сидений. Просто качусь на первой передаче. Так, причина нашего постороннего звука сзади кроется в замках задних сидушек. Слушаем. Знакомый звук, да? Вот ответная часть. У нас это петля. Ее обматываем изолентой и защелкиваем. То есть у нас вот этот флажочек, язычок, который защелкивается, он ходит вверх-вниз. То есть полукруглая выемка в нем, которая защелкивается сюда на эту петлю, она больше, и она ходит вверх-вниз, болтается туда-сюда. Чтобы она не болталась, мы делаем толще нашу петлю и захлопываем потом спинку. Так, едем по той же дороге, только в обратном направлении. Все, катимся на первой передаче. Тишина. Есть еще какие-то поскрипывания в передней подвеске, но это уже совсем другая история. Какой-то сайлентблок приказал долго жить. Итоги видео записываю по прошествии нескольких дней. Могу сказать, что тема рабочая. 95% всех шумов ушли в автомобиле. Это круто. С остальными 5% бороться будем еще долго, так как автомобиль уже не новый. Вот. Классно, что тема рабочая. В принципе, решается 95% всех проблем с шумом в салоне за минимум средств, времени. Так что пользуйтесь, прежде чем перебирать всю подвеску. Сначала проверьте, защелкнуты ли у вас спинки, прям хорошо стукните, точнее хлопните хорошенько и подергайте, не отходит ли спинка. Если она все-таки защелкнута, но при этом шумы есть, обмотайте так изолентой, защелкните, проедьтесь еще раз. Точнее, откиньте спинку, проедьтесь, если шумы пропали, намотайте изоленту и защелкните. Все. Дальше, если это не помогает, то там уже искать, либо разгребать мусор в багажнике, либо смотреть в подвеске. Я бы начал со стоек стабилизатора. Также призываю вас пути подобных проблем описывать в комментариях. Если вы сталкивались с чем-то подобным, пишите, это будет всем полезно. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки, комментируйте. Все владельцы Peugeot, Citroën, все подписывайтесь, потому что данные проблемы распространяются на весь концерн, не только на какую-то конкретную модель. Вот, очень много схожих нюансов. Еще впереди много роликов и много всяких неполадок нужно будет устранить. Поэтому поговорить и показать будет что.